Мошенники изобрели новый способ опустошать банкоматы с помощью дрели и компьютерного кабеля. Деньги выкачивают за считанные секунды. Технология отличается от известного способа, когда аферисты считывают пин-коды банковских карт. Теперь жертвой становятся не клиенты, а сам банк. Антон Лядов о новой атаке на банкоматы. Гранатой, кувалдой, бейсбольной битой. Один трос к банкомату, другой к машине и по газам. Дальше в укромное место и болгаркой. Для преступников уже прошлый век. Благодаря новому способу вскрывают, что называется, не отходя от кассы. Обычная дрель, ноутбук и провод — практически все, что нужно злоумышленнику, чтобы достать из банкомата почти любую сумму. Просверливается несколько отверстий, чтобы внутрь можно было просунуть руку. Дальше человек напрямую подключается к системе выдачи денег. Преступник, конечно, приходит подготовленным и с помощью специальной программы на своем компьютере он подает команду на выдачу денег, и купюры появляются в том же самом лотке, из которого люди достают свои деньги при снятии наличных. Запланировать такую операцию может только человек, который работает с банкоматами. Возможно, сотрудник, который занимается обслуживанием банкоматов, имеет доступ к сервисному программному обеспечению, к документации производителя. Деньги хранятся в таких кассетах, при этом доступ к этим кассетам закрыт. Сколько денег таким образом можно вытащить из одного банкомата? 2000 купюр в одной кассете на 5 кассет и по 5000 рублей максимальный купюр. Естественно, так банкоматы не загружают. Можно сказать более абстрактно, но я думаю, что средняя загрузка будет 20 миллионов банкомат. Некоторые модели при этом можно и не сверлить. У них замок не крепче тех, что в почтовых ящиках. Приходит этот мошенник, представляется сотрудником банка, что ему надо провести какой-то ремонт на банкомате. Открывает и спокойно все это делает. Мы называем данную атаку атакой с использованием black box, то есть черная коробка. В этом году, по моим данным, на территории России было более 100 случаев атак на банкоматы. Впрочем, многие по-прежнему доверяют грубой силе. Орехово-Зуево, как утверждает автор видеозаписи, аппарат выкатывают на простой тележке. Сигнал закрываю. Эти двое крепких и вовсе без погрузчиков, руками на себе. То и дело присаживаются, как бы спину не прихватило. Москва. Взрывное устройство к аппарату, за угол. В считанные минуты приняли люди с пистолетами в руках. Грубой силой не ограничиваются. Нарезал 5000-тысячные настоящие купюры и склеивал из них из фрагментов целую. Из 20 купюр, разрезанных на полоски, склеивал 21. Дальше через банкомат на счет снимал уже настоящие. За несколько месяцев 540 тысяч. Во столько оценили материальный ущерб. Впрочем, несмотря на то, что количество махинаций с банкоматами по статистике с каждым годом уменьшается, банки требуют от поставщиков усиления мер безопасности. В Сбербанке уже заявили, в ближайшие 4-5 лет в России могут вообще отказаться от платежных карт. Идентификацию клиента будут проводить не только по смартфонам, но и по ладони, по изображению лица, а потом и по голосу. Антон Лядов, Николай Ломакин, Ольга Аленькина. Вести.